Санкт-Петербург, Эрмитаж, зал Рембрандта. Картина поступила в коллекцию Екатерины Великой четверть тысячелетия назад. Но единого мнения о том, кто изображен, нет до сих пор. Это сохраняет волнующую загадку для поклонников великого художника. По характеру одеяний понятно, что сюжет ветхозаветный, а по характеру живописи, что перед нами образец позднего творчества Рембрандта, 60-е годы XVII века. В это десятилетие художник пишет ряд холстов схожего настроения. Датировать принято 1665 годом. На первом плане человек в красном восточном халате. Поверх малиновая накидка. Особенно роскошен тюрбан. Дорогая ткань, парча. Дополнительно украшен тюрбан золотой перевязью с драгоценностями. Рембрандт множество раз писал фантастические восточные одеяния, моделировал сам и любил примеривать на себя. Кисть художника создает мастерский эффект. Удрученный мыслями человек неотвратимо движется прямо на зрителя, сколько бы тот ни перемещался вдоль плоскости картины. Пробуждает ощущение довольно гнетущее. Веки опущены, лицо выражает погруженность в сложный комплекс мыслей. Радостных среди них незаметно. Да и чему радоваться? Мы знаем эту историю по второй книге Царств. Картина учителя Рембрандта Питера Ластмана. Царь Давид соблазнил жену воина Урии, бывшего в то время на фронте. Версавия забеременела. Чтобы выдать будущего ребенка за сына Урии, царь вызвал воина из армии, сам угощал и поил допьяно, уговаривал пойти к жене. Но Урия домой не пошел. Изумленному царю объяснил свое упорство верностью Богу, Израилю и товарищам по оружию. В Библии сделан особый упор на то, что был Урия иноземцем на службе у Давида, хеттиянин. Возможно, это указание на то, что Урия придерживался иных норм морали, чем царь, ослепленный вдобавок страстью к Версавии, а потом страхом перед возмездием за совершенное беззаконие. Питер Ластман усаживает царя в крайне неловкой позе, тем самым демонстрирует двусмысленность его положения. Верховный судья сам нарушил закон и пытается это скрыть, совершая новое преступление, еще более тяжкое. Он вручает Урии письмо для передачи главнокомандующему.
Рембрандт показывает Давида человеком, попавшим под власть страстей, невольником сладострастия. У царя неприлично чувственный рот, яркие губы. Напоминает Свидригайлова из «Преступления и наказания». Наказание будет ужаснее, чем в романе Достоевского, но для царя сейчас важно лишь одно, что избавился от Урии. Думает, что опять победил, как много раз прежде, и что наградой счастье с Версавией. Его настроение противоположно настроению Урии. Недаром противоположные стороны наклонены фигуры. При этом понятно, что столь различные душевные состояния обоих вызваны одним и тем же событием. Урия только что повернулся спиной к царю, направился туда, куда велит воинский долг, и с поручением, исполнить которое велит долг чести. Он отправился навстречу тому, что уготовил ему Давид, которому служил верой и правдой. Средоточие, образный центр картины, верх груди воина. Обозначен треугольником белой рубахи, самое светлое пятно на холсте. Вдобавок, снизу сюда указывает правая рука Урии, а сверху опущены его глаза. Расположен сияющий треугольник на оси, объединяющий лицо и правую руку Урии, как раз на пересечении этой оси с линией, соединяющей лица других персонажей. В этом центре складывается суть нескольких уровней содержания картины. Ведь белый треугольник – это напоминание о письме. Ядовитой змеей затаилось оно на груди воина, под кафтаном. Письмо – средоточие интриги. Но грудь Урии – это еще и обитель его души, к шепоту которой он сосредоточенно прислушивается. Сюда же, на поле сражения, будут направлены удары, которые убьют Урию или даруют смерть как избавление. У Ластмана Урия великолепен античной красотой и мужественностью. И по-детски невинен, его душа не помнит о былом, не мается настоящим и будущего не видит. Счастливый человек. В отличие от прародителей, его жена согрешила не с ним, а с другим, с Давидом. Недаром тут мучительно крутится на царском троне. А Урия плодов познания не кушал, зато спокойно спит и смотрит вам в глаза прямо. У Рембрандта герой другой. Душа его отягчена, пусть подсознательным, знанием обстоятельств и предвидением будущего. Христианин, по сути, он имеет выбор и вместе с ним обязанность выбор сделать. Урия Рембрандта отвергает продолжение жизни и карьеры в обстоятельствах, которые предложил ему царь. Отвергает земное ради верности тому, что проявляется лишь в испытаниях. И, наверное, стоит жизни
поскольку от выдержавшего испытания уже не отнимется. Урия выказывает силу духа, позволившего подняться над унижением подданного, над предательствами жены, царя, боевых товарищей, которые отступятся от него. Облик его красив и благороден, привлекателен, и одновременно шаг Урии навстречу нам пробуждает жутковатое ощущение, печать смерти на лице Урии. Недаром напоминает оно лицо пациента доктора Яна Деймана. Впечатлительным не советую всматриваться. У бедняги живот выпотрошен и мозг заголен, а лицо все-таки не вполне мертвое. Словно какое-то промежуточное состояние, отмечает Рембрандт. Состояние жизни души, задержавшейся в безнадежно растерзанном теле. В подобном состоянии находится Урия, только душа поражена, не тело. Рембрандт показывает воина в трагический, завершающий, высший момент жизненного пути. Получив письмо от царя, Урия фактически принял смерть. Ему лишь предстоит вернуться на поле битвы, чтобы получить смертельный удар. Рембрандт пишет лицо воина так, словно предательская казнь уже завершилась. Рембрандт умеет в восстановленном на холсте мгновении настоящего совместить прошлое с будущим, показать судьбу человека в телесной его уязвимости, маяте душевной, изредка случающихся воспарениях духа. Несколько десятилетий назад название Эрмитажной картины «Давид и Урия» было заменено на другое, без достаточных на то оснований. Это мы показали в другом фильме нашего проекта «Пропажа в Эрмитаже». В результате предпринятого нами исследования рембрандтовский шедевр «Давид и Урия» вновь обретен. С искренним удовольствием поздравляем Государственный Эрмитаж с находкой. Однако, даже когда картина «Давид и Урия» занимала свое место в экспозиции, не было ясности, кто составляет компанию названным персонажам. Не случайно, воспроизводя картину на обложках книг и альбомов, загадочного старика просто срезали. Великий знаток старого искусства, американский художник Ричард Сёрен, исполнил в XX веке свою версию Давида и Урии. Интересная вариация на тему Рембрандта, при этом предельно ясная. Персонажей всего два – воин и царь. Третий не понадобился. Да ведь и не было определенности, кто он у Рембрандта. Версии высказывались разные, правда, все лишь предположительные. В следующем фильме мы проверим основные, взвесим, на какой можно остановиться, и, возможно, предложим свою.